Посмотри, слышишь сердца частый-частый На небес, небес, посмотри, Слышишь сердца в you want to talk to «Узрит» – зри, это как видел. Да, он русское русский. Ну, по, ну да, но по-русски, но ну, если взять и... Ну да, ну, русский, русский, да, то э, он узрит Господа, да, или архиз э, узрит, да? ну, узрит, Ты вообще-то был где-то членом или нет? Водное крещение принимал где-то или Там еще, да? Здесь, здесь уже, есть. да. здесь принимали? Да. Там раньше был как мусульман, да? Ну, я Мусульманская. Я вам с... больше скажу, у меня дед был имам мечети. Имам. Ну, глава мечети. Имам или а, как Имам. А, имам, а. Имам. И, и, до, и, до, и до сих пор? Нет, где умер но уже. А мама? Ну, я немного знаком, потому что я в Азербайджане, но там же тоже. Ну, в Азербайджане немножко другом, там шииты. А там суниты. Немножко разные. Да, они же две. Только в этом или еще Нет, много очень. Это как католики, например, и православные, да, практически? Такие ортодоксальные церкви. Я бы больше сказал, как и Вова. А-а-а. А и мормоны были да? Потому что шииты там немножко, они переписали. Да-да-да. Но Бог, правильно? Да. Что? Бог, Аллах. Ну, Аллах — это с перевода с саратовского Бог. Да-да. Ну да, да-да. Ну как у нас Бог, а здесь Бог. И да, да, да. Да, так что... Ну, фактически в древнееврейском тоже. Али, это Аллах, Али, как-то так, что-то такое. Али. Нет, Не, Али. Али? ну, есть на еврейском, да, какой-то она похожа, как Салада. Поэтому там на арабском чуть-чуть изменяется. Ну, у меня история такая была. Я надежда, вы знаете? Да, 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 надежда, что в церкви, в Ипане через нее проходят все иммигранты. А, да, да. она, она, была моим поручителем, и я попал в Вифанию, так, ну, так, так или, иначе. Да, что? Да. И я попал в Вифанию, там побывал, первые дни только приехал, мне было знакомиться с людьми, русскоговорящими, на английском языке. Потом попал к Ане на вечернее собрание, у нее бывает. Аня, это да. Ко мне и Вифани подходили, и, в Ифане, и Надя, они тоже Вифани верно? Ко мне и Вифани подходили, братья, там, проповедовали. Ну, я отвергал, как есть говорят, отвергал. И у Ани подходили братья, я отвергал. Я говорил, я хочу с вами дружить, но давайте не будем лезть. Но потом один прекрасный день Бог послал нам из Таджикистана. Mm. Из Таджикистана. Mm. Да. Я его mm. приглашал впервые, в первую славянскому Он нам работу. переводил язык фарси. Фарси. Да. И он пришел. И он сам пообщался. И он такой интересный из Библии стих мне рассказал, что когда привели Иисусу блудницу, сказали, что закон требует забить ее камнями, обшарять а также. Сказал, кто у вас первый из греха, у меня переключилось. Потом я начал изучать. Потом я попал в Первославянскую, там уже основательно. Слава Богу, я так больше. Уже просто да. дальше увлекаться. Если вот познакомимся с Валерией, рядом.

а что, сильно сладкое? Еще вкуснее будет. А ну попробуй. Без, надо было тебе без воды попробовать. Нет. Сильно сладкое. Гавайская да, вот ты тут. Ты любишь какая? Такая или я, гавайская? Я гавайин возьму. Гавайская. Да, вот, давай бери вот эту. А да, это вот какая? Бери это вот другая. Давай бери. Это Это мясная.

Под низом, под низом, под низом, не из верхней, а вот из Нет, целая она, все так. хватит, берите, конечно. Кому, кому мясо, кому гавайи. Да, я уже, да, выкину вот это смоковница? Снимай, как я буду эти подковы. Это смоковница? Да, уходите, вот тут виноград, вот тут опять <с смоковница, <с виноград. Володя! Этот. Снимай! Как его, гранат? А, сейчас. Володя, снимай. а, кидает. С первого раза. Опа. Подкова. А Подкова. Ну покажи, надо потренироваться. Не, они должны крутиться, смотри. О, О почти. И почти, да. О. О. Василий, Граната, виноград. Почти, почти. Граната. Тут тоже, о, чеснок какой. Много. Вы что, так много гранат понасадили, да? Вот тут такое. Вот. Да. А та американка Петя поливает, не? Да. Та американка поливает. Та американка поливает. Туда она приходит, она же живет в апаркните, знаешь? Да, да. В апаркните, а. Да. Тут надо желательно через день полить, Будет солнце трохи тут. Солнце. В, в этом участке. Туда дальше тень. А вот тут тень, да. Да вечно хорошо, да, полить? Да, тут тень. Да, пополивать. Но а это, ты надо, ты... это надо вечером или утром. Это сейчас. Постливо. В такое время плохо в жару. Не, оно сейчас Ничего? нормально, оно уже уже заходит, сейчас посты. А, да. Оно уже... Сейчас уже не так сильно, вот даже вот на улице ты стоишь, оно же не жарит. Да, оно. да, да. Если хорошо его залить, да. то... Да. Если да. оно еще в тенечке, видишь так Да, да. Они кидают подковы. ты, ты тоже бросал подколы? Ну да. Вот тут. А тут два, два растут вот так вместе. Видите, как растут вместе? И там вместе два. Их часто вместе, а? Попала, да? А кто бросил? Это ты попала, да, или? Только красиво попала. Это не так Это просто попасть, я тебе да, скажу. Да, она попала прям по центру. Да, по центру, да. Даже Но еще ли... так, знаешь, оно даже я ж не, не ударилась, а, а так, ровно, так, ровно, легла, ровно... да, ровно легла, без Представляешь? Оскорки. Да. Я потом еще четыре покрашу другим цветом. А женщин а -а -а. много. И говорит, когда, мы, выходим, говорит, с, этого, с этого дома, говорит, мы когда с дома с калитки, это мы сначала первую жену пропускаем. Это почему? Потому что волков много. Если ты волка ни слова не говоришь. Да? Потому что волк это есть волк. Он может скушать. Волк есть волк. Если это было. А жена. Да мы уже устали, кидали. Да, кидали, кидали, да. Вот, кидали. Подковы, подковы. А видишь, как вот это? Как он возмутился, да? Когда ты начал говорить. За волков, за волков, за волков. Да, а за волков да. а возмутился. Например, было такое, что ты даже себе в мозгах не можешь по -по допустить там что-то подумать. Да, да, да. А, чтобы какой-то, да, да. Если там парень имел свою девушку или жена была, а жена, ты не имеешь права даже себе допустить, ну, знаешь, голову. Да, да, да. Даже подумать. А, и да. считаешь, как своя сестра, правильно? Да, да, да. А еще сестра во Христе, брат Владимир, брат Владимир, Владимирский централь, идите сюда, идите сюда, трус. Вот вы смотрите, в голове даже запрещено было думать, подумать что-то о какой-то другой женщине. Если видишь постороннюю, закрой глаза, пройди мимо. Нет, так и... вообще нужно иметь глаза Христа. И даже эти скрыл маску, а Когда одень, одень глаза маску, чтобы тебя даже не видели. Вот чтоб... вы представляете, Нет. мы братья и сестры во Христе. Так и это... послужил так, Вот смотрите, может ли, если мы братья во Христе, или сестры, думать о, о чем-то? Да. У нас, знаете, какой сестра? Вот ваша сестра, вы можете себе в голову представить? Нет, ну если ты идешь прямо, глядь, по тротуару. А там как бы вот с двух сторон. А ты, ты, а ты, приходишь все и говоришь, а ты тихо, говоришь, приветствую тихо, вас, сестры. Сюда, так, а, столов, меня, а, ты приходишь, к, не, приходишь, прямо, не, ничего, ты приходишь не, прямо к ним, здороваешься. Даже вас обнимаешь и говоришь, а вы знаете Господа Христа? Они говорят, нет, Петер. приходите в церковь. Ты говоришь о Господе, ну, ты не молчишь, правильно? А, Он, а, вы, а если нав... вот это есть грех, вот этот грех. Ну, вот и сегодня и брат дела, Владимир об этом и, говорил. А, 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 а дела идут, смотри, глаза не закрыл, пошел, а там а вот, а, а брат Владимир сегодня за эти глаза говорил. А Христос говорил, если, если отпущай тебя глаз, вырви его. Правильно. Но ты же не вырвешь свой глаз, родной, А смотрите, один, один в Ираке, это была настоящая история в в Ираке. Он, смотрите, ему братья пришли, мусульмане. Ну, что Руслан, она вырвет. Она жало только вырвет, у тебя жало все шаг. у меня если его нет, у меня если нету вообще. Ну ладно, тетя, давай. Благословение. У меня нету. Oh, my God. Идем уже. Едем, да, Вера? Подожди, поедешь, а? А ч ⁇ Заехали на это любимое место, едем домой. Солнце еще сильное. такой вид. там солнце уже еще не заходит, все далеко. Там, там, нам, треба, там треба с тобой пить, так, вот си. О, такий полетел невеликий самолет.